Смотрите, чтобы прямо на сегодня, понятно, на сейчас нет, но у меня уже был такой раньше ответ. Это, знаете, когда это возможно сделать, это возможно сделать, только это сделает кто-то другой. Чем-то, да? Чем-то. Ну, будем говорить так. То есть он может принять, это не быстрое решение, он может прийти к этому, и здесь идет то, что кому-то что-то, скажем, дадут угу. или разрешат чем-то нанести мощный удар. Это правда. Но вот даже здесь вот такие карты они выпадают. Здесь башни есть. Но здесь еще идет момент такого раздумья, потому что пентакли это не совсем быстрые карты. Посмотреть на реакцию или же вообще на это. То есть такое может быть. Тобто він скоріш ресурсом готовий допомогти да, для да. того, щоб цей удар було нанесено. А, насправді він також анонсував, що будуть відбуватися певні сюрпризи, які стосуватимуться безпосередньо втручання в ситуацію України і Росії. Ці сюрпризи будуть для РФ. От такі сюрпризи. Чи це просто порожні слова зі сторони Трампа, тому що знаємо, що говорить занадто багато? Чи дійсно, можливо, вже зараз іде підготовка до того, що про ці сюрпризи ми таки почули? Ну, Давайте будуть сюрпризи для Росії, для Російської недофедерації от Трампа. Дать сюрпризи от Трампа. Я бы сказала, что да, это правда. Ждать. Ждать. Просто мы не можем говорить, в каком виде Даже это. Мально. Но действительно, мы понимаем, кто исполнитель может быть. Это мы тоже понимаем. Известно. Но такое впечатление, что оно, знаете, уже что-то будет в дороге в скором времени. Тоді чекаємо з нетерпінням. Також зараз закриємо вже це питання Трампа, е, нові санкції. Вкотре піднялося це питання? Чи нарешті будуть вони введені від США для Росії? Мощні санкції, да? мощні так. санкції для Росії будуть мощні санкції. чтобы сейчас вот на сегодняшний момент, смотрите, были введены мощные, еще нет. Еще как бы здесь показаны ограниченные возможности с этого. Но дело в том, что, видимо, исходя из той информации, которая сегодня разошлась в информационном пространстве за счет высказывания Трампа, за счет всего, что он говорил, здесь какая-то, видите, тайная депеша от Кремля, это ну не секрет, да, и наши политологи говорят, что э, США спилкуются с Россией, так же, как ну, Украина спилкуется да. по своим каналам, потому что тут есть такие. То есть какая-то тайная цепеша, что подождите, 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 что они хотят этим сказать. Что они хотят этим сказать? Смотрите, это что-то тайный посыл Трампу, ну или же окружение Трампа, как хотите, э, не давать чего-то Украине или же не делать чего-то. Сюда же можно э, то, что касается станции. Это опять вот дословно по картам здесь идет опять предложение какой то взятки, ну че, ресурсов каких-то, да, там чего-то своего э, по узу пентакли. Это чего-то большого, но это опять же по обману. А, зараз а, хочеться зрозуміти, от все ж про що ми поговорили вище, це і удар по Москві, і ці сюрпризи, які чекають на Росію, все це може суттєво вплинути на Росію, на їх подальші дії щодо України. О, в найкращому для нас ключі. Давайте так, подивимося зараз. Удари по Москві знов. Ну, здесь однозначно, смотрите, если бы Украина била по уже по Москве, мощно била, ну так как они бьют по Киеву, угу. я хочу сказать, что война уже закончилась. Это правда. Тут бы уже нашли консенсус без, знаете, без этих вот там своих каких-то выпендрюжек. Сейчас, видите, буду сейчас манипулировать. Вот здесь вот опять идет манипуляция, попытка давить на Трампа. Ну-ка, получится у них продавить. Ну, или же на окружение Трампа. Действительно, у них, ну, они, как это, встревожены. Встревожены. Но это, это я мягко сказала, они напуганы действительно вот этими заявлениями. Сумеет Кремлевская власть додавить Трампа опять. Потому что Трамп же как фигара, да? То сейчас он дает, завтра угу. он не дает. То мы бьем, то мы не бьем. Мы вот очень частые смены мнения на один и тот же вопрос. Сумеет кремлевская власть надавить на Трампа. Будет идти давление. Ну, знаете как, тут уже сомнения у Трампа закладываются. Это правда, закладываются сомнения по поводу обещаний. Ну, он и в открытую говорил уже про фигуру Путина, да, то, что там будет за нас, то, что он... Это... Из хорошего я хочу сказать то, что что-то очень интересное, оно уже в пути. Это интересно, оно может изменить ход войны. Изменит это ход войны. Изменит это ход войны. Это сразу ход войны. Но, к сожалению, это ход войны сразу не изменит, не изменит, потому что, смотрите, опять же, здесь такой нюанс: бить, да, но опять же с какими-то оговорками. У нас вечно нам ставят какие-то оговорки. Если по Украине бьют тут без оговорок. жилые дома, mm, детские нажали. сады, военные учреждения, эти, объекты, все. А здесь есть некие, ну, некие такие моменты оговорок. Ну, смотрите, здесь идет речь о том, что они... У меня уже было такое что у них очень нехорошие планы. У них сейчас желание ну, подставить украинские вооруженные силы, чтобы не давали им помощь ни Европа, ни США, мощно обвинить Украину. Вот сейчас они как бы ускоряются с решением этого вопроса. Нет, то, что обвинить не получится. Но то, что, если я уже говорила, если они собираются это делать у себя, то давайте, чем быстрее, тем лучше. А вот это есть вопрос мира в целом мира. Это может быть и Европа, понимаете, когда подставить жестко. Поэтому тут надо быть в Европе тоже, ну, это какие-то скрытые теракты. К сожалению, не видите, сейчас они возросли. Польша там горит, и дома горят там, и пожары, и blackout. И не только Польша, так, кто без интернета. Ну, власне, то, что вы уже да. говорите за последний год, воно все відбувається на Да, то, о чем мы раньше, когда Европа предупреждала об этом, они писали мне, сидишь в своей Украине, сиди, ну, типа, у вас там война, это у нас этого не может быть. Ну вот реалии, к сожалению, реалии такие, что оно уже происходит. И это, эти реалии будут усиливаться. Вот именно гибридная война. Сейчас не идет речь о вторжении там, России, а вот гибридная война, да, она будет набирать обороты. И здесь не только э, Россия, ну, Россия, да, заметьте, что здесь и то, что... Они бьют по Украине чем-то новым, и здесь присутствует рука Китая однозначно. То же самое, использование каких-то дронов, которые долгое время висят над Бундестагом, ну, по крайней мере, висели. Почему их не сбивают? Вот вопрос, да. Отравление воды в Бундестаге, это же уже все было. То есть это использование тоже каких-то новых технологий со стороны Китая. Ну, руками Кремля по отношению к Европе. Ну, Китай вже в принципі робив заявки, що їм невигідно, щоб Україна перемогла у цій війні. Тому, враховуючи ці заявки, розуміємо, що їм вигідно підтримувати Росію на сьогоднішній день. На жаль, так ну ми про, про це вже говорили. Я думаю, що періодично будемо проглядати раптом. Ситуація дивним чином зміниться на кращу сторону для нас, але зараз хотіла би задати інше питання. Були заяви сирського про те, що зараз якраз таки будуть займатися відновленням позицій на Курщині і Білгарщині. Чи вдасться це зробити? Чи укріпиться наші позиції, чи вплинеться в подальшому. На фронт, на ситуацию на фронт. Давайте так, заявление сырского. То, о чем говорил Сырский? Удастся воплотить жизнь. Заявление сырского, удастся воплотить жизнь. Понятно, что это тяжело, но работа в этом направлении, она будет идти. Это тяжелая работа. Це навіть ну, тяжело назвати. Я просто по касі говорю робота. На самом деле це війна. Це війна. Що-то так, що то Вот отак скажу. Зараз ситуація критична. Дійсно, ми підняли тему фронту, і ситуація дійсно жахлива на декількох напрямках одночасно. Давайте розберемося з Запоріжжям, з Запорізьким напрямком. Штурми відбуваються, посилені. Який буде результат цього, якими будуть успіхи ворога? Чи вдасться це зупинити? Передвиження росіян в запорозькому направленні, Передвиження росіян в запорозькому? здесь как-то хитрости. Понятно, что тут ты, как про продвижение спрашиваешь, они говорят одно и то же, что они ищут предателей, предлагают деньги, да, чтобы как-то что-то взять без боя. Но здесь надо понимать, что здесь больше как-то хитрости. Вот они могут имитировать, что они идут в одном направлении, а на самом деле это совсем другое. Здесь вот тоже нестандартные какие-то решения, нестандартные методы, чтобы продвинуться. Чем это? Ну, поэтому такие действия, они и вызывают опасность. Ну-ка, удастся россиянам продвинуться в запорожском направлении. Агрессом продвинуться в запорожском. Направлении. Смотрите, где-то может быть прорыв, к сожалению. Неожиданно, потому что тут карта неожиданных действий, да, вот то, что я сказала. Там, где не ждут неожиданные действия. Но здесь, смотрите, если мы говорим за продвижение и оккупацию, все равно здесь речь идет о каких-то событиях, когда они говорят, что вот, это то же самое, как они показывают суммы. Все равно здесь показан уход, отход. Ну, то есть где-то они продвинуться могут, это правда. Уход, отход, это имеется в виду российских войск. Да, ну, наступное питание у меня как раз таки стосовалось сум, вы уже дали на него ответ, что будет все ж таки. Какая, какая зафинка, Давайте посмотрим будет. реакция, какая Давайте. ситуация. Сумская умница, какая ситуация. Вот у россиян. То, что касается россиян. Сумская умница. Но у них там достаточно сложно, понятно, смотря где сложное там у них. Там не просто им, это правда. Тут однозначно. Ну, видите, все, что это как, о чем мы говорили раньше. То, что касается Сумской области, там, где они продвинулись, я не могу сказать за все направления, опять же, это продвижение, видите, это произошло за счет предательства, за счет того там, ждунов, я не знаю, вот в таком плане. И Сумская область сама по себе, я уже говорила, это я не знаю, кто за ней стоит, олигарх, король Пентакли какой-то, вот все время фигурируют, которые по сути, ну, как-то ему заплачено за это, за то, чтобы Сумская область была сдана. Ее не сдадут, нет. Но вот здесь у них действительно Видите, переменный успех и ситуация достаточно тяжелая. А Ну-ка со стороны украинских вооруженных сил ситуация. Видите, фигурирует везде вот этот король Пензаклин. С нашей стороны тоже с нашей стороны тоже тут ситуация тоже достаточно сложная по понятным причинам тоже все очень сложно но вот в таком противобо есть планы и есть наработки дай бог чтобы все получилось по итогу должно но цена цена всего этого ведь можно было до да, этого всего и не допустить потому что когда мы берем укрепление и, и, и все прочее. Mm, это действительно очень ужасно. Это осознание, сколько всего можно было поникнути как бы вчасно делать правильные решения. Ну, вот мне сегодня просто выписило, когда я узнаю, что наши депутаты собираются отдыхать, ехать в Рим. Они настолько устали у нас, ну, вот прямо, они так mm -hmm. перетрудились, что они собираются ехать в Рим. Відпустка за розкладом, підвищення зарплати за розкладом, то є сучасну. Взагалі, чому їх в таке вообще випускають за границу? Я розумію, що да. отдыхать, отдыхать можна і в Україні. Ну, як, як і всі чоловіки, українські сьогодні, да. а, а і з ними разом і багато українських родин, які теж не виїжджають за кордон і лишаються поруч зі своїми чоловіками. Тому тут так. Может, надо съездить поближе к нулю и посмотреть, как там обстановка, и пос посмотреть реально, действительно, как ре реально, да? А это вообще, это меня просто, ну, ну думаю, ну, как вообще это уже ну верх кощунство. Насправді це от зараз ви дійсно підняли, мабуть, одну з дуже болючих тем для України. Вона була і до військовий період. Зараз ще більше загострилась, ще більше абсурду просто суцільного. Ця ситуація може змінитися найближчим часом? Чи зараз роблять, приймаються якісь кроки для того, щоб це змінити? Чи це поки Корупція. що нереальна перспектива Корупція, в найближчі роки? Корупція. Как так правильно спросить на, на самое ближайшее время уменьшится коррупция в Украине? Уменьшится коррупция в Украине. Уменьшится. К сожалению, если я спрашиваю, что на самом деле уменьшится коррупция в Украине, нет. Эта карта говорит нет. Mm -hmm. И смотрите, эта карта, когда получается, что э, обычное население Украины э, оно беднеет. на самом деле инфляция растет, несмотря там ни на что, это правда, цены растут, все. Но каким-то странным образом, вот эти, которые, у которых маленькие зарплаты, в кавычках, депутаты, да, они очень хорошо обогащаются. То есть, понимаете, в чем дело? Вот, К сожалению, так. так. Ну, тут надо, видите, тут надо менять, с одной стороны, тут надо менять законы, и тут надо Мінять. І всіх яку, людей, казати, всіх безвинятніх. Да, з судової треба. системи, так, да, тому що кругова, ну, як це, кругова угу. порука, кругова взаємосвість. От тоді, вот, бачите, зараз ми і сформулюємо це питання більш правильно, чи будуть зміни в, внесені в судову систему України? На краще для України, тому що з цього, власне, все і починається. Вот они манипулируют, но изменено. Все очень сложно, видите? Сложно. Не на часе, да? Э, давайте так. Ну, по-хорошему, э, я не вижу. Это опять же, это какое-то давление извне. Вот за счет давления извне оно будет изменено. Но это правда, это больно об этом говорить, когда нужны деньги, нужны для войны, да, для того, чтобы закупать все это. А тут успешно пилят все, что можно пилить. Все же не втрачаємо веры в то, что буде. будет, это все изменено, и, власть это все зависит от нас тоже. Алена, не я не не знала, по итогу, очі, так? да. Ну, нам же, нам хочется сейчас, понимаете, если бы оно действительно uh -huh. было. И это, это же такое огромный внутренний ресурс. Байк когда бы мы не ходили по миру с протянутой рукой. Так, когда была бы возможность работать и зарабатывать у собственной державы. <свистит> а, на жаль, уже действительно, очень много вопросов до этого. Дякую, дякую вам, пані Олено, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ці попередження. Все ж будемо сподіватися, що з наступними нашими ефірами хороших новин з'являтиметься все більше. Ви вже анонсували, що все ж буде, буде щось приємне. Чекаємо з нетерпінням на це і сподіваємося, що зміни після цього сюрпризу все ж таки відбудуться. Ну, удари по маскияні показували і раніше. Да? Ну, в принципі, якби зараз как бы, у них там. Это транспортный коллапс, все, что касается аэродрома, но это же совсем другое. Посмотрите, как они нещадно уничтожают столицу Украины, Киев. Сегодня тоже наимассированная атака с наибольшим Надо количеством дронов. И еще раз, уже сегодня на своем канале приносила соболезнования всем, кто пострадал от этого безумия. Mm -hmm. Видите, оно, оно все увеличивается. До речі, давайте тоді зараз ще одне питання продивимось, враховуючи, що зараз згадали Захід України, чи зараз це буде цілі ворога, чи почне масово на атакувати саме Захід України? Ну так, да, видите, запад, тому що вони розуміють, що помощь, помощ відкуди mm -hmm. йде, через запад України. Запад. В том числе они говорят, в том числе остаются целью Запад Украины. Все, что связано с перемещением, с передвижением и еще производство, понятно, производство. У -у -у. Да, остается. В том числе. Нет, планы-то у них, да, смотрите, планы, да, у них есть продвигаться, ну, понятно, планы, причем они хотят быстро, но здесь все равно какой-то тупик у них будет, все равно тупик здесь, и остается опасность для определенных лидеров, каких-то политических деятелей определенных государств, то есть еще они будут пытаться это делать. 25 червня записуємо дане інтерв'ю, і за останні, мабуть, місяці надзвичайно складна ситуація. Навіть не знаєш, як розпочинати ці інтерв'ю, тому що одна трагедія замінює іншу трагедію. Тому співчуття, співчуття всім рідним, які втрачають своїх близьких на цій війні. Дуже хочеться все ж таки, щоб ми дочекалися тих прогнозів, які будуть говорити про перемогу, і не тільки прогнозів, а вже й офіційну інформацію про те, що дійсно ми до неї наближаємося. Ну, зараз тоді хочемо отримати відповіді на питання, які турбують нас на сьогоднішній день. Буквально вчора прочитала нові заяви від НАТО, і вони говорять про те, що це літо буде надзвичайно складним через те, що Росія впевнена у своїй перемозі і буде намагатися дотиснути Україну з усіх сил. Тому перше питання: чи дійсно липень, серпень, місяць будуть такими ж інтенсивними по обстрілах, по наступах, чи дійсно не можна розраховувати на те, що стане все ж таки спокійніше? Обстрелы смотрим. Такие Делы, да. Обстрелы, да, показываем. К сожалению, да. Так -то, такие же потужные акции, ведь, бывают ну, сегодня. Я так, понимаю, не меньше. Я, я так понимаю, да, они как выбирают одно-два места город, населенные пункты и обстреливают. Такие же потужные. Россия планирует такие же потужные обстрелы. Какой-то момент, да, потом, видите, уход от этого идет. Что-то должно произойти. Когда они будут, ну, производство, видите, вот то, что мы смотрим, производство, лечебные учреждения, вода. Центр остается, вот все, что связано с водой, энергетика, дети. Ну, собственно, перемещение и передвижение ничего нового. Что-то их вынудит ну, отказаться от таких планов. Посмотрим. Також представники альянсу заявляли про те, що за їхніми прогнозами буде надзвичайне посилення наступальних боїв, наступальних операцій на території Сумської області та Запорізької. Тому наступне питання: чи дійсно це таки відбудеться? Наступальні дії, агресора Російської Міди Федерації, області. Нет, планы-то у них, да, смотрите, планы, да, у них есть продвигаться. Ну, понятно, планы. Причем они хотят быстро, но здесь все равно какой-то тупик у них будет. Все равно тупик здесь. Как и раньше, они ну, не получат того, что они хотят. Запорожская область. Наступательные действия Запорожская область. Ну, тут похожие карты, да, попытка э -э, продвигаться, но здесь попажу. И все равно у них, смотрите, у них основная цель, я думаю, это Донецкая область. Тут тоже тупик выпадает.